Добрый день, дорогие друзья! Сдаем угловую печь-камин. Очень нарядная получилась. С этой стороны вот так вот у нас табличечка видно. Украшение полочки. Задвижка перекрытия, летний-зимний ход. Здесь у нас вот таким образом выполнена фасадная часть. Здесь для украшения листик, как от дерева. Духовой шкаф с плотным прихлопом. Здесь можно запекать хлеб. Полочки. Ну и, собственно говоря, камин. Камин у нас выполнен по классической схеме. То есть его можно топить даже открытый. Сделан зуб под наклоном. Вот, поэтому абсолютно можно не бояться топить с открытой дверкой, наслаждаться живым огнем. Тяга, как мы видим, бомба. Так, сейчас можно закрыть, да, у нас вот эту тему. Чик. Все, мы сейчас закрыли летний ход. Все отлично горит. Прекрасно. Причем сейчас именно подовое горение через вот эту вот решеточку. Обдувало сейчас у нас закрыто. И общий вид. Общий вид у нее примерно такой. Заказчики довольны, уже всем друзьям похвастались. Ну, брат смотрел, невестка. Вам нравится, скажите честно? Очень. Очень нравится. Большое спасибо, Сергей, отличный мастер. Сергей у нас лучший. А Василий руководитель. Все, делайте заказы, ставьте лайки. Сделаем вам такую же, ну не хуже печь. Всего доброго.